является нарушением конституционного ладу Украины. Ясно. А скажите, пожалуйста, когда вы об этом узнали, что они проводят это мероприятие? Э -э, узнали где-то приблизительно около трех недель, может, месяца назад. Но сначала не было анонсировано, что когда на их сайте уже было вывешено конкретный план действий, что они хотят делать, и каким образом они будут это собирать, э -э, было четко понятно, что будет съезд представителей территориальных громад города Киева. На этом съезде должны были назначить главу чего, который автоматически был бы головующим на территории Украины, стало понятно, что кто, кто эти делегаты, кто эти представители территориальных громад, кто их где обирал. Мало того, они анонсировали то, что они э, свое действие подтвердили на ВИЧ на Майдане 16 числа. Это тоже обман, потому что на тот момент на ВИЧе вышел человек, который, как оказался их, зачитавший бумажку о территориальных громадах, которая говорила всего лишь о том, что надо изменить закон о самовредовании. И это не было абсолютно анонсировано как изменение самого государственного лада. Опираясь на это, они сказали, что кияны захотели, и они желают, чтобы веднулся этот съезд. Это полная профанация, и это абсолютная пятая колонна, которая пытается действовать на территории Украины для того, чтобы подорвать конституционный мир. Понятно. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Дмитрий Каль, я координатор автомайдан и член Ковы Народной Все, очень приятно.